Добрый день. Пришел мне вот такой коробочки блок питания. По дороге весь помялся, но с ним ничего не случилось. Блок питания рабочий. Обычный такой блок питания, достаточно легкий. Не знаю, сколько он весит. Давайте здесь самому стало интересно. Ну вот 70 грамм. С проводами будет 75 грамм. Так не видно. Ну, ладно. 75 грамм. Легенький совсем. Как заявлено, получается у нас 12 вольт, 2 ампера. И стандартный разъем питания 5,5 и 2,1. В принципе, кабель достаточно плотненький, аккуратненький. Ну, сам блочок очень легкий. Проверил я его. У меня устройство есть одно. Оно работает только где-то от 1,5 или от 2 ампер. Меньше оно даже не включается. Но от этого устройства оно включилось и работало без проблем. Так что, скорее всего, заявленных 2 ампера, скорее всего, здесь есть. Если кому будет интересно, протестирую более конкретно, точно. Здесь такая получается у нас наклеечка. Вот так хоть видно. Фирма Брелонг. А то она, получается, здесь на черном практически ее не видно было. Сейчас видно. Ну вот вопросы задавайте, протестирую, если время будет. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь. Пока-пока.